Приветствую всех на канале, меня зовут Наталья, и сегодня супер подробный урок для начинающих. Сегодня я покажу и расскажу, как приклеить ленту с петельками, можно без петелек использовать, чтобы у вас получился крест-накрест, вот так ровно, и при этом вот нету места склеивания, не видно, где как что подклеивать. Покажу подробно, как это сделать и, конечно, как задекорировать. Если вам интересно, оставайтесь со мной и приступим. Обычно, когда мы обтягиваем тонким шелком или тонким бархатом, то у нас видно вот здесь место склеивания двух половинок. И тогда мы просто берем ленту и вот по этой склейке мы ровно все подклеиваем, и все у нас получается. И затем вторую вот эту поперечную, чтобы у нас крест-накрест. Здесь у нас ничего не видно. Если обтягивать шар вот таким способом, то у нас ничего не видно. Если из двух половинок, то, конечно, понятно, что по половинкам. И сегодня я покажу для новичков, как приклеить ленту ровно, если нету никаких отметок, чтобы у нас получился вот такой крест ровный и красивый. И первое, на что стоит обратить внимание, это на расположение вешалки. Если вы хотите, чтобы ваш шар вот так крест-накрест был, то вешалка должна попадать именно на одну из вот этих половинок. Четвертинок, точнее сказать. И тогда мы сейчас берем и отмечаем. Вот у меня здесь и здесь. Вот здесь, видите, вешалка попадает прямо посередине. Следовательно, вот от этой иголочки вот здесь напротив будет. Так, немножко поправим. Вот у нас примерно так будут располагаться ленты. И теперь одну иголочку я располагаю чуть ниже, чтобы наклеить ленту, чтобы не попадала на иголку. И, конечно, ленту обрабатываю и наношу клей. Наношу примерно 2 сантиметра, не больше. Вот наношу посередине и теперь вот этим носиком вот так распределяю. Это для того, чтобы клей у нас не выполз из-под ленты и не испачкал нам заготовку. И вот напротив вот этой иголочки я подклеиваю ленту. И вот вы видите, здесь вот этот уголок я подклеиваю к верхушке. Прижимаю пинцетом, вот чтобы все ровно подклеилось, и даю закрепиться. Вот вы видите, вот этот кончик у нас приклеился здесь, и затем, когда я буду обрабатывать полностью верхушку, все вот эти кончики, которые у нас будут подходить, они будут заклеены здесь, и уже ничего не отклеится. Теперь я вот эту иголочку убираю, она мне не нужна, и вот этой лентой мне надо вернуться вот на вторую часть. Я придерживаю и вот так обворачиваю. При этом шар располагаю ровно от себя, чтобы видеть обе половинки. И вот вы видите, он уже, можно сказать, практически лента легла ровно. И вот так я иголочками отмечаю примерно 1 миллиметр от ленты. Если вы делаете первый раз и боитесь, что у вас все-таки неровно получится, можно подколоть с двух сторон, чтобы это уже были уверены на все 150%. Вот, и когда вы будете подклеивать ленту, вы уже увидите, что вам надо подклеивать между двумя иголочками. Сейчас я подклею по всему периметру и вернусь к диаметру, то есть и вернусь к вам. Ну вот я достала еще иголочек. Вот, вы видите, я подклеиваю, смотрю на заготовку. Эту иголочку теперь можно убрать. И вот. И я возвращаюсь вот сюда. Вот вы видите, что это как будто продолжение вот этой стороны. Так, все выравниваю немножко под натяжением. И все подкалываю. Я это делаю уже на глаз, когда сделала уже не знаю сколько игрушек. И мне, конечно, это легче и быстрее. Но первое время, чтобы у вас получилось ровно, надо действовать именно так. Вот. Первую часть я сделала, поддерживаю здесь ленту, лишнее обрезаю, конечно же, край обжигаю. И вот, можно сказать, первая лента мы отметили, где она будет располагаться. Теперь беру подставку и укладываю свой шар, чтобы мне было удобно нанести клей. Беру клей
и наношу. Наношу так же, как показывала, вот посередине, туда-сюда, и размазываю вот этим кончиком. Для удобства я переворачиваю наоборот, придерживаю вот здесь пальчиком, и вот вы видите, я укладываю ровно посередине. Вот. Теперь снова поворачиваю, чтобы было удобно нанести клей. И теперь уже могу наносить на всю ленту. Вот так аккуратненько. Все размазываем. Перехватываю. Я нанесла клей, приклеила, но в этот момент отключилась камера, не заметила, как не стала сниматься. Но сейчас покажу вторую часть и как это все подклеивать и как прижимать. Вы видите, все я выложила вот по иголочкам. Теперь их можно снимать. Вот. Эти я тоже могу снимать. Если вы сомневаетесь, не снимайте. Вот, оставляйте чуть ниже, и вы будете знать, что именно по этой иголочке надо будет подклеить следующую ленту. Снова обрабатываем огнем. Берем клей. Также примерно 1,5-2 сантиметра наносим на ленте клея, не больше, чтобы не испачкать изделие. Я нанесла клей. И теперь под 90 градусов. Вот так же вот этот край на верхушку. Вот вы видите, здесь 90 градусов и здесь. Прижимаю пинцетом и даю закрепиться. Теперь иголочку можно убрать. Придерживаем здесь пальчиком. Можно подколоть, чтобы никуда ничего не убежало. И вот сейчас располагаете шар, чтобы две вот эти части были к вам. И под натяжением вот так. Вот. Если вам кажется, что что-то криво, пока не подклеено, передвигаем. Вот. Идеально получается. Одна сторона у нас уже, можно сказать, уложена. Берем также иголочки. И вот так с двух сторон. Для тех, кто уже работал, можно подкалывать с одной стороны. Если вы новичок, то с двух сторон. И вот вы видите, я снова делаю вот такую канавку, в которую затем подклею ровно ленту. Одна сторона у меня сделана. Переворачиваю, перехватываю игрушку и также укладываю вторую сторону. Вот вы видите, уложила, здесь получилось чуть меньше, здесь чуть больше. Значит, я снова перехватываю и перекладываю второй раз. Вот сейчас меня полностью устраивает. Подрезаю лишнее, обжигаю. Все еще держу, еще раз все просматриваю. Если меня все устраивает, подкалываю иголочками. У многих возникла с этим проблема, поэтому я решила вот такой подробный урок снять. Я уверена, что если вы сделаете несколько, штук 10-20, у вас это уже будет получаться на автомате. И вот я все подколола. Теперь переворачиваю. Такая иголка мне тут не нужна. Переворачиваю шар, укладываю его. Беру снова клей. Вот сейчас подробно покажу, как наношу клей. В процессе работы вы уже будете чувствовать, сколько клея надо, потому что каждый клей ведет себя по-разному. Можно вот так подклеивать, но мне удобнее разворачивать. И вот теперь я укладываю между иголочками. Вот. Здесь, если вы будете кисточку сюда прикреплять, то не советую здесь клей наносить. Вот дошли до сюда, здесь не подклеиваем и потом клей дальше. Если кисточки нету, то клей можно наносить. Это потому, что потом будет иголочкой трудно пройти через клей. Снова разворачиваю игрушку, наношу клей.
Теперь уже можно на всю ленту. Так, если надо чуть побольше, размазываю клей. Придерживаю ленту. Так, чтобы на руки ничего не попало. И теперь, так, сейчас перехвачу, чтобы удобно было. И вот под натяжением все подклеиваем. И сводим вот сюда. Теперь я беру пинцет, вот так прижимаю и даю закрепиться. И иногда, когда я делаю несколько игрушек сразу, и у меня нет времени ждать, то я просто беру пинцет, вот так прижимаю с двух сторон и оставляю сушиться. Вот уже все прижато, никуда ничего не убежит. Теперь можно все иголочки снять. И сейчас проверим наш результат. Вот, посмотрите, как все ровно и красиво получилось. Верхнюю часть здесь я предпочитаю подклеивать горячим клеем. Можно, конечно, универсальным, но это дольше ждать. И вот буду укладывать. Обычно я укладываю, где вот бантик должен идти. И вот так. Сейчас мой клей нагреется, и я вернусь к вам, покажу, как это делать. Не забываем обязательно обработать огнем. И я теперь беру клей и просто немного вот так размазываю посередине. И наклеиваю ленту. И теперь размазывая вот так клеем, под натяжением, вот все подклеиваю. Вот тут у меня эти усики лежат, очень красиво смотрятся. И вот этой лентой я подклеиваю все вот эти края. Теперь они у нас внутри, и лента у нас, так скажем, будет держаться крепко. Ничего нигде не отклеится. Вот, я дошла один раз по кругу, обрезаю ленту, обжигаю огнем и, конечно, все подклеиваю. Наношу клей и подклеиваю. Даю закрепиться. И теперь, когда у нас обработана верхушка, можно измерять цепочку. Не до того, как вы обработали, иначе вам не хватит цепочки. Вот я отмеряю, сколько мне надо, и подрезаю. Таких у меня уходит на верхушку 3 штуки. Вот я выравниваю. И сейчас подрежу еще 2 штуки. Так. Одну и еще одну. И затем эти 3 стразовые цепочки я склею вместе и сразу подклею на верхушку. Вот, 3 штуки я подготовила. И сейчас покажу, как обрабатывать верхушку. Я беру клей, наношу немного клея на пластинку. Это у меня пластинка от коробки, от игрушек елочных. И беру одну цепочку, накладываю, вторую сначала посередине, затем одну сбоку и вторую со второго краю. И все вот так выравниваю и пододвигаю. И также я подклею еще 2 цепочки для боковинок. Так, у меня здесь один стразин отлетел, надо отрезать. Вот одну и вторую. Это вот для обработки вот этих. Раз я уже делаю урок, покажу сразу все. И даю вот этому закрепиться. Теперь я беру клей и буду подклеивать вот эти 3 стразовые цепи. Место склейки у меня вот здесь, где бантик. Вот обычно как я определяю. Вот с этой стороны у меня лицевая сторона. Здесь вот вы видите, вешалка уходит на другую сторону, значит изнаночная. Чтобы не путаться, вот это я всегда как бы учитываю. И наношу клей на вот эту ленту. Наношу достаточно много, так как лента берет на себя вот этот клей и не пропитывает все остальное. Наношу. Так, клей убираю пока что. Вот вы видите, я даю время клею закрепиться, никуда не спешу. И теперь я пинцетом вот прямо вот так беру, вот эти 3 цепи вместе хватаю
И вот на середину вот сюда укладываю. Передвигаю пальчик, перехватываю. И вот теперь вот так прямо пальчиком все ровно. Вот здесь платформу соблюдаем, чтобы здесь у нас все было ровно. И вот так все пододвигаем. И здесь выравниваем все. И вот у нас место склейки. Так, можно взять еще клея. Добавили клей. И теперь я беру пинцетом и вот так вот все подклеиваю. И вы видите, все будет подклеено идеально. Нигде ничего у нас не отстанет. Все еще раз поправляю и даю полностью закрепиться. Теперь буду обрабатывать боковинки. И хочу обратить внимание вот здесь. Вы видите крест-накрест. И первую ленту я подклеиваю не на вот эту, которая идет наверх, а наоборот на нижнюю. Сейчас объясню почему. Я накрою стразовой цепочкой вот эту ленту. И вот эти усики, они не будут торчать. Если я наклею сначала вот здесь, то когда я буду подклеивать боковинки, вот эти усики немного будут мне мешать. Поэтому обязательно подклеиваем как бы нижняя, верхняя, нижняя и снова верхняя. Еще раз убедилась, что вот нижняя лента у меня вот здесь, и наношу клей вот сюда. Наношу также примерно 1 сантиметр, не больше, на ленту и чуть-чуть вот так на край, сюда ближе к макушке. Перехватываю цепочку свою склеенную и вот так придерживаю пальчиком, укладываю, не доходя 1 миллиметр, снимаю и теперь вот так подталкиваю именно к верхушке, чтобы клей подклеил верхушку вот с этой цепочкой. И даю закрепиться. Теперь, когда у нас закрепилось, я придерживаю пальчиком вот до места склеивания, снова беру клей и наношу на ленту. Так, немножко неудобно, под камерой висит прям под носом, но ничего. Вот, наношу клей. Я уже показывала, как это подклеивать, можно пересмотреть мои уроки, но все же еще раз покажу. И укладываю цепочку на край, не на середину, именно на край ленты. Вот вы видите, здесь у меня образовалась такая канавка. Теперь я беру пальчиками и вот эту канавку я соединяю. Тем самым клей не выходит из-под ленты, из-под цепочки и склеивает цепочку вместе. Вот так пальчиком все поправляем, чтобы у нас было все ровненько. И даем закрепиться. Теперь снова придерживаем пальцем и наносим клей и клеим дальше. Здесь уже ничего сложного нету. И продолжаем работу. На край и пальчиком переворачиваем к себе и поправляем все. И продолжаем работу. Я подошла ко второй стороне и теперь вот так прямо на весу вымеряю, сколько цепочки мне надо, и подрезаю ее. Вот. Отодвигаю, наношу клей. И вот немножко вот сюда, где верхушка, тоже побольше клея. И теперь беру цепочку. Она у меня чуть-чуть длиннее, но я специально так обрезаю, чтобы мне как бы хватило, и она вплотную была приклеена. Чтобы не получилось так, что мне одного звена не хватает. Потому что ее здесь можно поправить. Все соединяем. Приглаживаем пальчиком, поворачиваем, выравниваем. И оставляем закрепиться. И пока у меня там все закрепляется, я соединю еще 2 цепочки. Снова нанесла клей и подклеиваю. Это у меня будет для вторых боковинок. И работу со вторых боковинок начинаем снизу, не сверху. Потому что бывает, начинают сверху, а потом снизу у них тут кривое, ну и что-то или не доходит, или переходит, так скажем. Поэтому обязательно снизу. Подклеиваем 2 цепочки вместе. И сейчас покажу, как здесь начать работу. Я беру клей и наношу примерно так же 1 сантиметр. Вот сюда. Так, у меня чуть клея больше получилось, поэтому я его вот так распределила. Так, сейчас течет. Секунду. Носик клея я почистила. Это чтобы не испачкать игрушку. Беру
стразовую цепочку и вот так укладываю сюда. Укладываю, не доходя 1 миллиметр. И затем вот так пинцетом пододвигаю. Клей у нас склеит две части, вот эту и вот эту. И даем закрепиться. И теперь также придерживаем пальчиком, отодвигаем стразовую цепь, наносим клей и подклеиваем. Края затем подрезаем на весу, наносим клей и подклеиваем полностью все к верхушке. Продолжаем одну часть и вторую часть. И вот такие ровные, красивые, аккуратные заготовки у меня получились. Если вы соблюдали все, что я вам говорила в уроке, у вас получатся такие же. А на сегодня все. Надеюсь, урок вам понравился, был полезен и вы узнали что-то новое. Творческих успехов вам и до скорой встречи! И, конечно, если у вас есть вопросы или какие-то пожелания, пишите под видео в комментариях. Я постараюсь как можно быстрее ответить и помочь вам. До скорой встречи. Пока-пока!